Флешмоб за границей ⁇ распространенный способ привлечения внимания к проблеме. В Монголии это движение тоже набирает обороты. Против глобального загрязнения воздуха сегодня выступали дети. На экологический флешмоб они пришли в белых масках. брейк-данс, электро и балет. Через смешение стилей ребята выражали свое отношение к большой проблеме страны. Равнодушных зрителей точно не было. Свои отношения к проблеме можно выражать разными способами. У нас школа танцев, поэтому мы через движение. Наша акция проходит совместно с неправительственной организацией «Нагон Шугам». Как вы заметили, все участники танцуют в масках. Они изготовлены в Корее по нанотехнологии. Тем самым мы заявляем, если проблему не удается устранить, то хотя бы нужно снабдить молодежь, детей и беременных женщин масками. В прошлом году неправительственные организации раздали около 40 тысяч масок ученикам школ, находящихся в юрточных районах. В этом году из-за недостатка финансов раздача масок откладывается на весну. Нужно привить людям, особенно пожилым, молодежи, детям, беременным женщинам, чтобы зимой одевали маски. Зимой самый тяжелый воздух, и нашему здоровью наносится особый вред. Такой акцией мы хотим выразить нашему правительству свое мнение. Участники акции отметили, что их беспокоит бездеятельность, что ответственные люди не проводят работы по защите. Акция проходит под лозунгом «Дети против загрязнения воздуха». Мы выражаем свои пожелания и эмоции через танцы. Маски предохраняют нас от загрязненного воздуха. Начните носить маски. Дети объединили сегодня свои голоса. Своими танцами они выразили, что нужно принимать меры по снижению уровня загрязнения воздуха. Дензмат Ганбат, Аист, Монголия.